Всем привет, с вами Львини и это обзор остановочной платформы Здоровка. Поверьте, здесь реально здорово на платформе Здоровка. Начинаем. Данная платформа находится на однопутном участке между станциями Васильков и Васильков Центр. Ранее эта платформа имела название Черкес. Однако была переименована в честь села, находящегося неподалеку. Как неподалеку, прямо возле платформы. Также тут есть переезд. На этом фонаре есть чье-то гнездо, а чье именно, напишите в комментариях. Посмотрим, сколько из вас угадает. Данная платформа была основана еще в далеком 1958 году. Однако в 70-х годах она была закрыта по неизвестным причинам. Хотя, впрочем, догадаться не сложно. Скорее всего, она была либо невыгодная. Либо была как служебная для работников, в 2022 году платформа вновь заработала, но уже под названием Здоровка. Ну, правда, переименовали ее не сразу, а почти через месяц работы. Вот такое. Также на этой платформе имеется навес. И дырка на нем явно неспроста. Да и в целом навес весьма нестандартный. На данной платформе имеется вот такое место для привязания лошади. Да-да, здесь не просто парковка для автомобилей, а и парковка для тех, кто прискачет сюда на лошади. Впрочем, было бы интересно посмотреть такого чувака, который на лошади прискачет на остановочную платформу. Сядет в R97 в современной ливреи и поедет дальше по своим делам. Да уж, ситуация очень была бы интересная. Кстати, из электропоездов здесь можно встретить только эрки в современной ливреи. И все. Ну что ж, давайте подождем одну из таких. R9M 508. На платформе имеется много всего интересного, начиная от фонаря с гнездом и заканчивая красивой поляной возле этой платформы. Вот такая она остановочная платформа Здоровка. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.